тут Так, так подождите, мы с вами вышли как раз на эту самую точку. Да, вот на этой Там, точке, это вот, все... вот здесь оно что-то мы находим. Вот эти все венчики были найдены вот здесь. Вот. И вот, вот смотрите, тоже обмазка. обмазка. Да. Потом, не знаю, не знаю, не знаю, сказать. Нет? не тут не знаю, 12-13, ты 12, 13. ты нет. Снимай нет. вот нет, 19, 19. 19, это Я думаю, что это? знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, что знаю, не что не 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 То есть мы это выбрасываем? <с covenant> да да, да это без так, а ну, это 12, как вот у вы нашли, там, ну, да, вот, что, такие вот, три полосы. Да, вот раз. я смотрю, вот тут тоже вот, чувствуется ангопс. Угу. Вверху, да? Да, да, да. да, да. Вот. Ну, крайне невыразительные черепки, и богу, мой ребят. Не, ну это же угу. самое худшее, это так, подъемный. Угу. А венчики вы видели? Да. Четыре венчика, я это я 11 век, век вы сказали. Да? Ну, где-то там 11-12. Дело в том, что мы но ну, точно датировки стараемся не давать. Понятно. Это все опускаем? Ну, наверное. Ну, на землю, в смысле. Да. Или что оставляем? Одну стеночку? Вот эту вот оставьте. Вот какую? Вот, вот эту. А, вот эту. Это все на Вот везде. эту стенку, это более или менее выразительная вещь. Понятно. Ну, это, не знаю, что ее продать. У -у -у. Ну, это найдено было вот, вот здесь, везде. Везде. То есть там где-то было. Но это в данном случае может быть и раннеславянская керамика, и, и бронзовая. Ну да, я посмотрю, что mm -hmm. такое старое. Значит, или бронзовая, или раннеславянская. Mm -hmm. Шестой век где-то, да? Ну, mm -hmm. да, ранее. ранее, ранее, ранее да. да. А, мы в данном случае никогда не даем анализа. Это дают в э, других ну и вот там вот, вот видите, понижение такое. Вот так. Вот. Хорошо. Вот. Давайте затопим. Ага. То есть, а там да. вот мог быть яр, вал, ну, только распашенный, там еще немножко осталось. Вот это, видите, такое вот. И ну, дорога да. его счесала надвое, там сторона осталась, и здесь сторона осталась. Насчет вала. Если что-то было. Ну, ради бога. Когда в 17 веке занялись всем этим хозяйством, тут меньше всего внимания обращали на то, что было раньше. Ну, да. угу. ну, мы уже попали как раз ну, на такое ну, место. По внешнему виду, в общем-то, не видно. Хотя, чтобы эту дыру влепить, ну, да. эти должны были перевезти почву. Вот это вот. Ну, это, как говорится. Нашли вот так вот. О, смотрите, как было. Вот тут озола, так? А вот это лежало вот так, оно, о, вот так вот оно лежало. Все ясно. И он дивится, какие эти дерево, потом все, уже... я, все ясно. Это что называется было горшечная выплавка металла. Да? Да. Да, а, была не такая, но это... Ну, это, в общем-то, для средней вещи. О, як, як уже як смола стала, да? Ну, вы знаете, если бы О, смола если бы у нас были нормальные институты, это можно было сюда передать. Mm. Ну, целый... Вот, вот вы наличь, там. Рядом черепа так лежал. с глазом. Горшок вполне волынцевского плана. Значит, это где-то, ну, может быть, 8-9. Угу. Ну, целый твиначе, возле церкви. Ну там же могло быть. Да. Там вот могло и быть. Рядом, вот, и рядом оты тоже там же находки. Оце вот, вот там же тоже ну, среза. Ну это тигель для выплатирования. Да, видите, насколько обожженный. Угу. Он здесь изменил, кус -кус... изменил свою а -а -а. структуру. Глины. Да, вот это. Угу. Она сюда, где-то стеночка. это была. тигель. Да, да. Вот ну, сюда. Это отсюда. Тигель. И вот это что -то... Кстати, кстати, вот смотри, венчик оформляется в чисто в роменском плане. Роменская, да? Да. А, ну, это тоже отсюда ну, отвалилось. Нет, да? вот это не отсюда. Вот сюда вот, не? Но. Ну. А, ну попробуем. Да, я... Не. не. Дай. Не, не играет. Смотрите, вот оформление венчик mm -hmm. вполне волненцовский ременский план. Волненцовский Понятно. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, ну это тут... ясно. О нем ничего не скажешь yeah. об этих всех точильных камнях? Ну, вот эта стенка вот толстая. Mm -hmm. Да. Mm -hmm. Что почему? с другого места сейчас? Тут где-то у нас такой венчик был, по-моему. А, вот. А это, видите, вот не помыто, да, но видно. Э, да, видно, как... видно. Да. Раменские штучки. Раменские, да? Да. Это раменские. Венчик. венчик Зна там. Значит, вот это вот все. Угу. Более или менее однозначно да. можно записать. 8-10. 8-10 век, да. да? Да. Ну, это Литвинович уже же открыто. А, хрест, да. А, не хрест, а веревка, да? Ну, видите, вот как оформление венчика а -а -а. идет. А вот, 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 посмотрите, ну, вот, веревок веревка осталась прямо. Да, Кто да взял да, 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 и да, да ну, специально да, же. да. Ну, это обычный был тогда орнаментальный мотив. Да. Прием орнаментального мотива. Ну, в общем, примерно одно и то же. Это вот примерно все. Так. 8-10. Без, без 50. Так, а это у нас так. Э, Варгол. Так, здесь... И вот здесь печать была, ну, дети, наверное, заныкали. Так, Ну, тут ничего. А, венчик, а где венчик делся? Там, наверное, да? Что тут у нас написано? А так. вот венчик, да? Mm -hmm. Ну, слава богу, 12 а еще век. Варгол, да. 12 век, mm -hmm. нет вопросов. Ну, вот. один венчик тут так стенки. Вот, это все не работающее для определения. Да, да, да. Костика. Старайтесь таких вещей, что называется, просто не брать, они а лишний балласт. Да. Так. Это а, тут печать. А, а вот это если, бронзяк. Угу. если это не бронзяк. А, если, если не э, Томаровская флотинская культура. Угу. Вот это вот. А ну, посмотри, ну с, как... с этим все ясно. 12. 12 да. Ну это Варгов. Угу. Воргол. Нет, Случайно. Вот да, да, да. Где-то тут, по-моему, печать была. Такая вот штамп, вернее. Ничего я скажу. Да. Оно а ну, нету? Нету. Лучи идут в центр. Треугольнички идут в центр. Угу. Ну, ждите. <laughs> нет, Нет, нет. Нет, нет, нет это вот тут вот кусок венчика тут еще можно подумать что это как-то приязано так это все тогда да. ну это так венчик ну, для, это точно, для музея 12 да. а это да это 12 без всяких сомнений ну там отчеты в принципе же нет, есть нет, нет. Ваши. О, Вам о, не кажется, что у нас мошка да. доедает? Да, да. начал. <свят> да. Поехали. Вот этой мошки было, ну, видимо, не видим. А лезло, но три черта вот Ну, может, давайте <свят> э <свят> чисто во внутренних структурах. Да, да, <свят> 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 Структура. <свят> Выходите, Ну что сделать, раз так. Свежак, по-моему, да? Современно что? Ну, 17-й, может, век, да? Казать кадаба. Не, нифига подобного. А что, не а древнерусская? Невже Русь. Древнерусская. Сейчас помыть надо. Это ничего, ничего, я уже да? поэтому, поэтому уже вижу Он это. Ну смотри, сколько стенок, хороший. два венчика, так, это все. буквально вот, ну, вот так вот, рядом. И там же возле этих венчиков древнерусских следы костра. Стенки откиньте, а вот это древнерусский, это точно. Это опять же все ложится в 12 Ну сейчас, по-моему, уже что я кисть Печать. Печать. Какие печати? Штампы. С той стороне. Мы уже поедем наверх. А сейчас? Да. Да я просто говорю, что мы уже издержали весь, э, так сказать, Ты что, рабоч... Нет, принципе... э, рабочий день. Да? В принципе, можем Рабочий проехать. день а... сегодня. штучки. Вот а тут же Богокут, вот тут по названию Богокут, а там э, дальше же у нас Божок. Так вот, ну, знаете, что оттуда приходили сюда поклоняться языческому Богу. Ну, это так, словоблудие. Я там был, на том поле был. Вот я смотрю, там терраса такая. Да, терраса там есть, там терраса хорошая. Но мы быстро пробежали, может как и там. Быстро пробежали, ничего такого не нашли. Ну тут мы тоже сразу. Там терраса, там тоже такое. но ну, не терраса. Разве что сейчас сюда пойдем, посмотрим, может есть керамик. Там и тут, а вот тут на поле я не был. Вот это помыли. Помыли. Ну, да, ну да, господи, нет, нет вопроса. Что, 12-й? Да мне 12 Да? Да, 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 да. Ну, это же там, где мы... О, а, о, о точно, елки, полочка. Вот единственное, что с этим вот э, некоторые подозрения есть. Да? На позднее средневековье. Ну, позднее ну, средневековье? Подозрение говорю. Ага. Не будем говорить. А это? С полочкой? Э это да. Тут вопрос, с полочкой? Вопроса вот. нет. Видишь? Вон полочка это точно вот эта. Вот, вот она, красавица. Угу. профиль, а вот, вот эта полочка. Ну там же, на том втором листе, да? Трусь. Анатолий. 12 лет.